Кидание. Петро Сарафинюк на вкидание. Редко можно увидеть. В в вкидание Петро. Иду. 10 минут до конца игры, 1-5, рахунок, попереду Спартак. Вкидание в зону бегомола. Счастливый Максим. Володимир. Ох там разворачивается Евген. Такой сложный тинг все-таки у ворот. Встал, но... Петро! Петро упал! Поднимите Петра! <свист> Нет, Петро сам все встанет, еще все есть, но силы и. Ну, правда, уже так при личных встречах Петро говорит, но ну, уже силы не те. Но продолжает играть тем самым. Я хотел закончить, еще давно говорил с хоккеем, ну, по крайней мере, играть в ночной лиге. Но нет, продолжает. Подножка. Ну, знаешь, в коньках бегать ночью, ну, а потом и не уснуть, и не покушать толком. Святослав Волотюк был у меня в команде, Мегамол. на шестой хвылыне третьего периода. Святослав оставляет команду в меньшинстве. Вместо того, чтобы усилить группу, «Обой, обой, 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 обой. И игрой китами, он еще ослабил. Кидок. Свисток. i'm one everybody